Okay, so back to the Exodus passage in Exodus chapter 25. Снова возвратимся к Исходу 25 главе. As you're aware, God gave Moses instruction on how to construct and build the Ark of the Covenant. Как вы знаете, Бог дал указание Моисею, как построить ковчег Завета. Very precise ingredients and items to use and measurements to make. Очень точные составные части и как это все делать. And so he also told Moses that he would meet with him between the wings of the cherubim. И сказал, что он будет встречаться с Моисеем там между крыльями херувимом. So the Ark of the Covenant represented the very presence of God. Поэтому ковчег Бога символизирует его присутствие. So God says, Moses, I'm going to meet with you in my presence. И Бог говорит Моисею, я буду встречаться с тобой в присутствии своем. And I'm going to speak to you about things of commandment regarding Israel. И я буду говорить тебе заповеди, и ты будешь говорить это Израилю. Now there's a couple of words in the passage in the Hebrew I'd like to point out. Я хотел бы выделить некоторые слова на иврите в этом стихе. Specifically in verse 22. Особенно 22 стих. He says, Moses, I will meet with you there between the wings of the cherubim. Он говорит, буду встречаться с тобой там, между крыльями херувимов. The phrase to meet with you is the Hebrew word ya'ad. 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 Ya'ad, слово ya'ad значит встречаться. Ya'ad means to summons or to call. Означает призывать, созывать. It means I will fit you in. Или же я тебя помещу там, поставлю там. It also means I will appoint you with authority. Также означает я дам тебе власть. So when God told Moses, I'm going to meet with you in my presence, he was saying, we're not just going to meet for the purpose of having fellowship. И поэтому, когда Бог говорит Моисею, мы будем встречаться, но это не только для цели общения. Because he goes on to say that when we meet there, we will commune together. И он говорит, будем встречаться, будем общаться вместе. The word commune there is the word Hebrew word debar. И слово общаться, слово дебар на иврите. Дебар means to have a strategic and important conversation. Дебар означает стратегический и важный разговор. So the concept of God calling Moses into his presence meant that it's not just so you can be in my presence, Moses, but so that we can have strategic conversation. Поэтому, что это означает? Не только встреча Моисея с Богом, но также стратегический и важный разговор Моисея с Богом. And that in my presence I'm going to grant you great authority to speak to Israel what I have commanded. И в моем присутствии я буду давать тебе огромную власть, чтобы ты обращался к Израилю от моего имени. Hallelujah. So when you come into the presence of God, когда вы приходите в присутствие Бога. And we all love the presence of God. И мы все любим присутствие Бога. Hallelujah. We can just come and just be in His presence forever. Мы можем приходить и находиться в Его присутствии вечно. And it is wonderful. И это замечательно. It is powerful. Это могущественно. But it is also of great strategic importance. Также это несет огромную стратегическую важность. Because it is in the presence of God that God will give us instructions. Потому что в присутствии Бога, когда мы получаем Его указания. So that we can function in the full partnership with God that He wants us to function with. Чтобы мы могли находиться в полноценном партнерстве с Богом. And this was why Jesus said, when you pray, don't just use empty words. Иисус говорил, когда вы молитесь, не используйте просто пустые фразы. But understand that you're being commissioned with an authority from heaven. Но также помните, что вам поручается власть с небес. You're entering into a kingdom function. Вы входите в функции царства. To carry out in the world the plan of God. Чтобы в мире исполнить план Бога. Amen.
And he calls us in the Scripture, in the New Testament, he calls us ambassadors for Christ. И в Новом Завете, в Писании, он называет нас посланниками Христовыми. You are a kingdom ambassador. Вы посланник царства. So when you wake up in the morning, поэтому когда вы просыпаетесь утром, you should see yourself as an ambassador. Вы должны воспринимать себя как посланник. We don't have a citizenship with this world. Наше гражданство не в этом мире. We're simply passing through. Мы просто проходим сквозь. But we're passing through as ambassadors of the King. Также мы проходим как посланники царя. Hallelujah. An ambassador has certain rights and privileges that most other people don't have. И у посла есть определенные права и привилегии, которых нет у других людей. We have diplomatic authority in God. В Боге у нас есть дипломатическая власть. Because an ambassador from one nation that is sent to another, he represents the king or the president that has sent him. Так как посол в другом народе представляет своего царя, свой народ. And so God calls us his ambassadors. И Бог называет нас его посланниками. He sent us into this place where we are. И он посылает нас в эти места, где мы находимся. To release his authority. Чтобы освободить его власть, высвободить. To take back what the enemy has stolen. Возвратить украденное врагом. And to replace that with the presence of God. И заменить это присутствием Бога. And the will of God. И волей Бога. So that God's will is done on earth like it is in heaven. И чтобы воля Бога исполнилась на земле, как и на небе. Hallelujah. In Psalm 23, David said that he prepares a table for me. В 22-м псалме Давид говорит, что Бог приготавливает перед ним трапезу. At the table he prepares for us, he anoints our head with oil. И у стола, у трапезы он помазывает нашу голову елеем. We are anointed by God as his ambassadors. Мы помазаны Богом как его посланники. Hallelujah. But the table he prepares for us. И трапезу, которую он готовит. It's a table of fellowship. Это трапеза общения. Where we enjoy his presence. Когда мы наслаждаемся его присутствием. But it's also a table of strategy. Также это стол, стратегический стол. It's a table when God can share his heart with us. Стол, за которым Бог делится своим сердцем с нами. The Father in heaven wants to share his heart with his sons and daughters. Отец на небесах хочет поделиться тем, что находится в его сердце со своими дочерями и сыновьями. Because once we understand his heart, и как только мы поймем его сердце, then we understand what our assignment is. Тогда мы поймем свое задание. We are to carry the heart of God into our assignment. И мы будем представлять сердце Бога в нашем wherever задании. Wherever he sends us. Куда бы он ни посылал нас. We carry the kingdom within us. Внутри себя мы несем царство. Hallelujah. And his kingdom includes what is in his heart. И то, что в его сердце находится, это также представляет царство. Hallelujah. You remember very well, I'm sure, the story of Esther and Mordecai. Вы очень хорошо должны помнить историю о Мордехее и Есфире. They're a perfect picture of the child of God. Это идеальная картина ребенка Бога, ребенка Божьего. It took a long time for Esther to be prepared to come into the presence of the king. Так как понадобилось много времени для Эсфир, чтобы прийти в присутствие царя. You remember the preparation process? Помните тот процесс подготовки? It took 12 long months. 12 месяцев. Before she was ever able to then to be brought into the presence of the king. Прежде чем прийти в присутствие царя. The first 6 months of the preparation, she was soaked in the oil of myrrh. Первые 6 месяцев она находилась в мира, в елее, в мире. And myrrh was always used in conjunction with death.
И мира всегда использовалась в смертных моментах. An embalming ingredient. И мира входила в состав, как сказать, того вещества, которым бальзамировали. So it came from the tree of myrrh, but it was a spice that was used for perfume. Итак, это мира и это специя, которая использовалась в парфюмерии. And it had some medicinal purpose. What purpose? They tried to give Jesus when he was on the cross. Remember, they gave him a mixture of wine and myrrh. И помните, когда Иисус был на кресте, то ему попытались дать смесь мира и вина. He refused it. Он отказался от этого. Because it was intended to alleviate the pain. Physical pain. Поскольку оно бы эта смесь облегчила физическую боль. But generally, myrrh was associated with death. Но в основном мира ассоциируется со смертью. And so Esther was saturated and soaked in the oils of myrrh for 6 months. И поэтому в течение 6 месяцев Эсфир пропитывалась миром. And that is a picture of how we have to die to ourselves. Это картина того, как мы должны умереть для себя. Esther had to die to who she was at that time. Эсфир должна была умереть для ее личности, тем, кем она была в то время. She had to die to self. Она должна была умереть для себя. Self-interest. Для своей личной выгоды. She had to die to everything that was important to her at that time. Умереть для всего того, что было важно для нее в то время. And then once that was done, then for the next 6 months she was prepared and soaked in the oil and the perfume of the king. И затем за последующие 6 месяцев она пропитывалась парфюмерией. And then Then the day came when she was prepared then to be presented to the king. И затем подошел день, когда она смогла предстать перед царем. Hallelujah. So God is preparing you so that you can enter into the courts of the king. И Бог готовит вас, чтобы вы могли войти во двор царя. And remember that Esther was chosen by the king. И помните, что Эсфир была избрана царем. She was given royal robes to wear in the court of the king. Были даны царские одежды во дворе царя. Hallelujah. So you are wearing royal robes today. Поэтому вы носите царские одежды. That have brought you into the presence of the king's majesty. Которые приводят вас к величию царя. And all during this same period of time that all this preparation was going on, и также в этот период подготовки, there was a hidden enemy named Haman. Был один скрытый враг по имени Аман, who was plotting evil, который замышлял злое, but evil on a national level. Зло на межнациональном уровне. He was designing a plan to destroy the entire nation of Israel. И он планировал уничтожить весь Израиль. And so all the time the enemy was plotting evil in secrecy, God was preparing Esther and Mordecai. И в то время, когда Аман секретно, тайно готовился к уничтожению Израиля, Бог готовил Эсфир и Мордехай одновременно. And at the perfect time, then God gave Esther and Mordecai the position of authority they would need. И в идеальное время, подходящее время, Бог дает Эсфире и Мордехаю ту власть, которая им понадобится. And the king gave them great favor. И царь оказывает им огромное благоволение. And God used Esther and Mordecai to expose the hidden plans of the enemy. И Бог использует Эсфир и Мордехая, чтобы разоблачить замысел врага. And Haman was destroyed on the very device of destruction he had prepared for others. И Аман был уничтожен на том орудии казни, которое сам приготовил. So the good news today is that you and I are ambassadors for Christ.
И благая весть сегодня, то, что вы, я, посланники Христа. We must step into the royal robes that he has given us. И мы должны войти в эти царские одежды, которые он дает нам. They are robes of authority. Одежды власти. Of his kingdom. Одежды его царства. Of his dominion. Одежда его руководства, господства. And when we begin to move in that authority, then the enemy's his plans are exposed. И когда мы движемся в этой власти, тогда разоблачаются планы врага. Hallelujah. And the thing that I love about the story of Esther and Mordecai is that eventually the king gave to them his ring of authority. И то, что мне нравится в этой истории, то, что в конечном итоге царь дает им перстень своей власти. It was his signet ring that had his seal on it. С печатью. Перстень с печатью. So that when the king had a decree written, they would put the hot melted wax at the bottom of the decree of the document, and he would put the imprintation of his seal into the wax to seal it. И так что при издании различных указов ставили на письмо расплавленный воск, и царь оставлял печать, которая была на его перстне. And what the king told Esther and Mordecai is very important. He said, "Here's my ring." Очень, a signet ring. Очень важно, что царь говорит Мордехаю и Есфире, вот мой перстень. He said, you can write any decree that you think is appropriate for my kingdom, and here's my ring. You can sign it with my signature and my signet, and it is an irrevocable decree. И он говорит, что вот мой перстень, можете издавать любые указы, какие пожелаете, и это будет непреложно. Hallelujah. So there was a picture of what God has done for you and I. Это картина того, что Бог сделал с вами и со мной. That when Jesus came and Jesus died on the cross and rose from the dead. Когда Иисус пришел, умер и воскрес. He granted us great authority. Он дает нам большую власть. As his ambassadors. Как своим посланникам. To come into the place of literally legislating the will and plan of God into the nations. Для того, чтобы воплощать и узаконивать волю Бога в народах. Amen. And where do we do this? We primarily do this in the place of prayer. И когда мы это делаем? В основном, когда мы молимся. In intercession. В ходатайстве. And the two things of worship and intercession come together as one. И две вещи, поклонение и ходатайство, идут вместе. We worship God because of the passion of our heart for Him. Мы поклоняемся Богу благодаря той страсти, которую мы имеем для Него. And that is the ministry of the priestly. И это служение священника. The ministry of the priestly was originally set in place by God because he wanted to receive ministry. Служение священника. Again, can you repeat the phrase again? I'm distracted. Aaron was called into the priesthood as the first high priest of Israel to minister unto the Lord. Аарон был призван священником для того, чтобы служить Господу. Amen. God said, set apart unto me and consecrate unto me Aaron, that he might minister unto me. И Бог говорит, отдели Аарона для меня, чтобы он мог служить мне. So we have this function now as believers, because we love God, we minister unto him. Поэтому у нас тоже такая функция есть, как у верующих. Мы любим Бога и мы служим Ему. We minister in worship. Мы служим в поклонении. We minister in prayer. Мы служим в молитве. We minister to the Lord by being completely surrendered to Him at all times. И мы служим тем, что постоянно отдаем себя Ему. And John in the book of Revelation says that God calls us priests and kings unto Him. И Иоанн в Откровении говорит, что мы цари и священники для Него. So we have a dual function before the Lord as priests who minister unto Him. У нас двойная функция. Мы священники, служим Богу. That ministry unto the Lord is always
motivated by our passion for Him. Всегда мотивация будет наша страсть в Боге. But then John also said that God sees us as kings as well as priests. И затем Иоанн говорит, что он смотрит на нас как на царей. In fact, he says it twice, Revelation chapter 1 and again in Revelation chapter 5. Дважды он говорит это в первой и пятой главах Откровения. We are called kings and priests before our God. Мы названы царями, священниками перед Богом. Amen. Now, John in Revelation saw around the throne, he saw harps and bowls. В Откровении Иоанн видит вокруг harps. Увидел арфы, bowls. What is bowls? The harps represent worship. What is bowl? Okay, the bowl is okay, let's look at it. Revelation. Like a container, like a чаши. Арфы и чаши. But it had the incense, the intercession. Чаши с фимиамом, с воскурением. Иоанн видит эти две вещи, арфы и чаши. Пятая глава это. В восьмом стихе. 24 старца перед троном и четыре животных. And each one of them have a harp. И у каждого были гусли или арфы в английском. И это символизирует поклонение. И у каждого из них была золотая чаша, наполненная фимиамом, что символизирует молитвы святых. That had died and gone to heaven, but prayers of living saints on the earth. Christians, you and I. Это не молитвы мертвых святых, которые умерли и попали на небеса, но молитвы живых верующих, вы и я. So, in the kingdom of God, this is how this works. Вот как это работает в царстве Бога. I come before God in my love for Him, and I worship Him, and I pray and make intercession. Я прихожу к Богу в молитве, с любовью к Нему и в ходатайстве перед Ним. Как Бог призвал Моисея встречать его возле ковчега между херувимами. Это священническая функция. Но еще третий предмет увидел Иоанн. He saw the harps and the bowls. Гусли, затем чаши. But he also saw the crowns of the elders, of the 24 elders around the throne. Также он увидел венцы старцев. In fact, he said as he saw the 24 elders, each of them had their own thrones and their own crowns on their heads. И также он сказал, что у каждого из этих старцев был личный венец. И в какой-то момент видит, что они снимают, полагают свои венцы перед троном. И что возле трона существует три вещи: гусли, чаши и венцы. Гусли и чаша символизируют священническое служение Богу. И венцы символизируют, в английском это звучит как короны, и символизируют власть, которую Бог дает нам в нашей жизни. Is the picture of the kingly function that we also have. И это картина царской функции, которая есть у нас. We are both priests and kings unto our God. Поэтому мы как цари, так и священники для Бога. Kings have authority. У царей есть власть.
God has granted us authority. Бог дал нам власть. And as I've ministered to him, и когда я служу Ему with harp and bowl, в молитве и в поклонении, в ходатайстве и в поклонении, как священник, Он принимает это поклонение от меня, принимает ходатайство от меня. И затем Он дает венец, корону делегированной власти, исходя из того, что Он уже получил от меня. Then I function in the world and in the earth as that ambassador he says that I am. И затем с этим венцом, с этой короной я функционирую на земле как его посол, как его посланник. Amen. So the crown is your crown given to you by God. Поэтому венец, ваш венец, данный вам Богом. It is that authority that he's given. Это та власть, которую Он дает вам. And even in prayer, exercise that authority. И даже в молитве мы можем использовать эту власть. So the priestly and the kingly come together like one. И чтобы священническая часть и царская часть соединились вместе. They complement the other. Они дополняют друг друга. And when I'm worshiping, I can worship more powerfully if I understand the crown is also given to me by the Lord. И когда я поклоняюсь, то я могу это делать еще в большей силе, если понимаю, что мне дана корона от Бога, венец от Бога. И также я могу молиться более сильно, потому что понимаю делегированную власть мне. Is that the model prayer that Jesus gave us is a governmental prayer. И образец молитвы, оставленный нам Иисусом, это молитва о управлении, руководстве. It's part of our ambassadorial commission. Это часть нашего поручения как посланника. I have a question I want to ask you. И я хотела бы задать вопрос вам. Please help me understand by giving me some answers this morning. И поможете мне понять, если будете отвечать. Have you heard the term apostolic? Слышали ли вы ранее термин апостольский? Yes. Okay, so help me understand your understanding of that term. What does the word apostolic mean? Поэтому помогите и объясните ваше понимание слова апостольский, что это значит для вас. Апостол, посланник. What is apostolic? Он несет служение и пасторское, и учитель, и евангелист. Ну, посланник это Господь. Господь. Подождите, может телефон? Вот телефон. Микрофон возьми. По-русски? Так тебе же переводить. Апостол, он исполняет функцию пророка, пастора, учителя, евангелиста. То есть и он не задерживается на одном месте, но он миссионер. То есть он может служить церкви год, три года, например, или полгода, но, то есть миссионерская деятельность, то есть несет ответственность полную. Ну, апостол — это посланник. Относится к Господу нашему Иисусу Христу. Слово апостол означает посланный, кто был послан. The one who has been sent. Тот, кто был послан. So
That implies that somebody with authority gave someone authority to be sent. И это означает, тот, у кого была власть, передал эту власть своему представителю и посылает его. So what he said is true. An apostle is an ambassador. И то, что он говорит правда, это апостол, это посланник. So an ambassador has, may not have any personal authority, but he has great authority because he is an ambassador sent by a president. И поэтому у апостола есть эта большая власть из-за того, что его хозяин, его начальник, он обладает огромной властью, и он его снаряжает и отсылает. So we have to know we are ambassadors and we are apostolic. И мы должны понимать, что мы являемся посланниками, мы являемся апостольскими посланниками. Ephesians chapter 4 and verse 11. Ефесянам 4:11. Apostle Paul said that Christ has given gifts unto men. Апостол Павел говорит, что Христос дает дары человекам. And in that particular passage, he was referring not to the spiritual gifts of, like, you know, speaking in tongues and healing the sick. И в об этих дарах он подразумевает не просто говорение языками или исцеление больных. But he was referring to gifts or offices of function. Но он говорил о определенных должностях, в которых функционировать могут люди. He said there are five of them. И он говорил о пяти из них. Pastors, пастора, teachers, учителя, evangelists, евангелисты, prophets, пророки и апостолы. All five of those are functioning, active offices God has given to us. Все пять из них функционируют как Богом установленные должности. But he said the church is built on the foundation of the prophet and the apostle. И также говорит, что церковь строит на основании апостолов и пророков. Now, the prophetic can see and hear things that are in the heart and mind of God. Prophet can hear. Yeah, the prophet is so sensitive to the Lord, that he can be given revelation of knowing what God has in his heart. Пророк настолько чувствителен к сердцу Бога, что ему могут быть даны откровения о том, что лежит на сердце Бога. And that prophet speaks from that ability to know what God has in his heart. И пророк говорит на основании этой способности знать, что в сердце Бога. The apostle is one who is sent by God on assignment to carry out with authority God's purpose in a situation. Апостола как посланника посылает с определенным заданием. And I believe that all of us are supposed to be apostolic as an anointing upon our life. We are all sent by the Lord. И я верю, что каждый из нас может быть апостольским, с апостольским помазанием в нашей жизни. Мы все были посланы Богом, нам всем было дано задание Богом. Всем нам было дано поручение, великое поручение. We can also be very prophetic. Также мы можем быть очень пророческими. But we don't have to have maybe the office of a prophet. Возможно, нам не надо обязательно занимать должность пророка, чтобы быть пророческим. All five of those functions in Ephesians 4:11 are anointings. There are anointings that accompany those functions. Поскольку каждый из этих пяти должностей сопровождает определенное помазание. У каждого из них есть соответствующее помазание. Поэтому существует пастор, но существует также помазание пастора. Евангелист, но также и помазание евангелиста. You might not have the position of a pastor, but God may have given you a pastoral anointing. Поэтому, возможно, у вас не будет должности пастора, но будет пасторское помазание. But you may not have an official position as the pastor of a church. И у вас не будет официальной должности пастора церкви. Amen. Amen. You may not be
Или же, возможно, вы не будете пророком, но вы можете быть пророческим. И вы должны быть. Потому что всей церкви было дано пророческое помазание Богом. И мы живем во время пророческого помазания. Бог показывает своим детям очень многое. Он говорит к нам. И, возможно, у вас нет должности апостола, но у вас должно быть апостольское помазание. So, understand that you have these anointings that God wants you to begin to walk in. Поэтому поймите, что у вас есть все эти помазания, в которых Бог хочет очень сильно двигаться. И в конце недели мы будем молиться о том, чтобы было воплощение этих помазаний в вашей жизни. И чтобы вы могли функционировать в полноте этих помазаний. So the most important thing for you to know is that the most important thing is your passion for God. И самое важное, что вы должны знать, это ваша страсть, ваше желание Бога. That's the beginning point of the whole process. Это отправная точка всего процесса. Вы любите Бога всем сердцем. И эта любовь становится сильным огнем. И вы становитесь поклонником. Не знаю, как вы, но когда я просыпаюсь, я сразу начинаю преклоняться Богу. И когда я ложусь спать, я также поклоняюсь Богу. Поклонение — это не единичное событие, которое говорит, сейчас мы будем поклоняться. Поклонение — это стиль жизни верующего. Это как воздух, которым вы дышите. Вы вдохнули Дух Святой. И вы выдыхаете поклонение для Бога. Постоянно это происходит. И ваша страсть является топливом, является мотивацией вашего поклонения. И so that when you minister unto the Lord in worship, through harp and bowl, he then trusts you with the crown of his authority. И когда вы поклоняетесь Богу с помощью гуслей, с помощью чаши, тогда он доверяет вам венец. A president doesn't just casually pick someone to be an ambassador to go to another nation. Президент не изберет случайного человека, чтобы отослать его в другую страну. Он очень осторожен. Потому что кого бы он ни выбрал, он будет представителем в другой стране. И этому человеку нужно полностью доверять. И он должен понимать политику президента. Потому что иногда посланнику нужно умереть для своего личного мнения, своей официальной роли, своей официальной должности. Ген? Он должен забыть свое личное мнение. И он должен продвигать только политику президента своего. Then God gives us then the crown, and He says, "I'm sending you into the nations to represent Me." И затем Бог дает вам венец и посылает вас в народы и говорит: представляй меня.
So that's briefly how things work with the kingdom. И это краткое описание, как действует все в царстве. If we understood the real power and authority that we have, we would pray with a lot more faith than we do. Если бы мы понимали ту силу и власть, которая у нас есть, то мы молились бы с большей силой. Amen. So from the beginning of time in Genesis until now. Поэтому от начала времен в Бытие и до сегодняшнего времени. God has always wanted a people who could partner with Him. Бог всегда хотел иметь таких людей, которые были бы его партнерами. That was why He summoned Moses or called Moses into the place in His presence. По этой же причине он призвал Моисея в свое присутствие. So that God could tell Moses what he had in his heart. Чтобы рассказать Моисею, что находится в его сердце. And that Moses could then go to Israel and communicate with Israel what God had in his heart. И затем Моисей бы пошел к Израилю и рассказал, что лежит на сердце Бога. What God's plans were. И какие планы Бога. To bring Israel into a perfect alignment with what God planned. Чтобы Израиль полностью находился в соответствии с желаниями Бога. Аллилуйя. Поэтому мы сделаем перерыв сейчас.